Мы подошли к главной достопримечательности Кельмеса церкви и начали колокола звенеть. Це бібліотеку ми надибали місну. Відео включи. Ого. Гарненькі такі домики, садики. Понюхаємо квітки. Класно. «175 лет» написано. О, церковь открыли, побежали. Дейл. Прикол, только что была закрыта церковь. Крутяк. Так, оросить лобик. Maybe it helps. Може щось поможе. Ага. Ура! Бельгийская церковь. Мы первый раз в Бельгии. Алло. Такая церквушка. И святи. Так они сделали тут церковные ноты, цветочки живые. Вот такие витражи красивые. Вот. В общем, мы на открытие церковь приехали в город. Идеально. Он орган большой. Витражи красивые. Ми в Бельгії. Церкві 175 лет. Решили поїхати в Бельгію. Полазить по церквям, по вулицям. Звенят колокола, я поворачиваюсь, и двери открыты. Класс. В общем, мы приехали на открытие церкви, якобы случайно, по воле Божьей, и на орган. Полный фарш. Дивіться, тут фамілії, які тут люди живуть. На месте расписали. По именам расписали. Детские. Все съедаю. Лет написано. О, церковь открыли, побежали. Дейл. Прикол, только что была закрыта церковь. Крутяк. Так, оросить лобик. Maybe it helps. Може щось поможе. Ага.
Ура! Бельгийская церковь. Мы первый раз в Бельгии. Алло. Такая церквушка. И святи. Вот так они сделали тут в церковные ноты, цветочки живые. Вот такие витражи красивые. Вот. В общем, мы на открытие церковь приехали в город. Идеально. Он орган большой. Витражи красивые. Евангелие. Дивіться, як тут міста всі. Фамілії, які тут люди живуть. Це забиті міста їхні.